Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Россия должна незамедлительно вывести свои войска и технику с территории Украины. С таким заявлением выступил министр иностранных дел Германии Франк Вальтер Штайнмайер. По его словам, есть договоренность о выводе всех российских подразделений и техники из Украины. Это было одним из условий для прекращения огня и начала мирных переговоров на заседание трехсторонней контактной группы в Минске. Глава немецкого МИД выразил надежду, что Россия всерьез намерена завершить кризис в Украине и не использовать перемирие для наращивания своего его присутствия на Донбассе. Соединенные Штаты завершают подготовку новых санкций против России. Решение об их введении зависит от хода урегулирования ситуации на Донбассе. Об этом заявила представитель Госдепартамента США Мари Харф. Новые ограничения могут коснуться финансового, энергетического и оборонного сектора в экономике России. Кроме этого, Мари Харф добавила, что предварительные выводы Совбеза Нидерландов по крушению малазийского Боинга в Донецкой области совпадают с версией США. Нидерланды намерены возобновить поиски останков погибших в авиакатастрофе Боинга 777 в Донецкой области. Об этом сообщил премьер-министр страны Марк Рютте. Для этого голландские специалисты готовы вернуться на место крушения. Однако все зависит от уровня безопасности. Для оценки ситуации в Украину сегодня отправится глава поисковой миссии. Предварительный доклад по катастрофе Боинга Рютте назвал важным, но только очередным шагом в расследовании. Предстоит выяснить причины, приведшие к трагедии и привлечь виновных к ответственности. При этом премьер-министр Нидерландов призвал не делать поспешных выводов и дождаться непровержимых доказательств. В НАТО уверены в том, что армия Российской Федерации воюет в Украине. Об этом в интервью одному из российских изданий рассказал генсек Альянса Андерс Фограсмусен. Некоторые члены блока обеспокоены по поводу своей собственной безопасности. Ведь Москва заявила о своем праве вмешиваться в дела других государств для защиты интересов русскоязычного населения. Именно поэтому в ходе саммита НАТО в Уэльсе был принят ряд шагов по укреплению коллективной обороны, подчеркнул глава Альянса. У НАТО есть основания Считают, что Россия непосредственно причастна к дестабилизации обстановки в Украине. Расмус напомнил, что недавно были обнародованы данные о вмешательстве Федерации, в частности, спутниковые снимки, подтверждающие нахождение российских вооруженных сил на территории Украины. Российские военные и боевики активизировались в районе Луганска, Лисичанска и Алчевска. Об этом сообщает Дмитрий Тымчук, руководитель группы информационного сопротивления. Кроме этого, для российских оккупационных войск на Донбассе с территории России бензовозами активно завозятся дополнительные горюче-смазочные материалы. Минувшей ночью террористы и российские войска вновь грубо нарушили условия перемирия. Минувшая ночь прошла без потерь среди личного состава сил АТО. Вместе с тем зафиксировано 6 обстрелов позиций блокпостов, которые удерживают наши военные. В частности, с применением артиллерии были обстреляны позиции пехотинцев в районе населенных пунктов Старолапса, Пески, Авдеевка и аэродрома Донецк. Дважды с применением установок ГРАД и артиллерии были обстреляны позиции сил АТО вблизи населенного пункта Тоненькая. В свою очередь вооруженные силы Украины продолжают придерживаться договоренностей о прекращении огня. В Мариуполе и населенных пунктах Новозовского, Тельмановского районов с 10 сентября вводится особый режим контроля за перемещением транспорта, сообщают в горсовете Мариуполя. Въезд в город со всех направлений с 20:00 до 6:00 разрешен только лицам с Мариупольской пропиской. Выезд в это время суток будет полностью запрещен. Также ограничено передвижение колонн автомобилей, инженерной и крупногабаритной техники, подъезд и подход к позициям силото, фото и видеосъемка военных объектов. И сегодня в заседании Кабинета министров примут участие президент Украины Петр Порошенко, спикер парламента Александр Турчинов, глава областных администраций столицы. В стенах Кабмина работает наш корреспондент Юлия Боднари, она с нами на связи телефона. Юля, доброе утро. Известно ли уже, почему на заседании правительства сегодня будет присутствовать руководство страны и регионов и какова повестка дня? Здравствуйте, студия. Да, действительно, заседание Кабинета Министров сегодня проходит в достаточно необычном формате. Планируется, что его откроют президент Украины Петро Порошенко, премьер-министр Арсений Яценюк и спикер Верховной Рады Александр Турчинов. С какими именно заявлениями они будут выступать и о чем говорить, пока неизвестно. Ясно только, что на порядке дневном должны рассмотреть законы о противодействии терроризму и закон об информации. В в эти минуты заседания должно уже начаться. Я вижу, что министры и главы областных государственных администраций уже собираются. Президента и премьер-министра пока нету. За всеми событиями следит съемочная группа канала БТБ. И мы будем вас держать в курсе последних новостей. В Спасибо, Юля. Ждем от, от, тебя информацию уже в следующих выпусках. Напомню, с нами на связи из Кабмина была наш корреспондент Юлия Боднарь. Но мы продолжаем выпуск. В Национальном банке работают над созданием института маркетмейкеров. В этом регулятору помогает специальная миссия МВФ. Новый институт поможет радикально реформировать валютный рынок и минимизировать риски валютных колебаний. Так считают эксперты. Больше об этом расскажет Роман Кофтун. На валютном рынке вскоре появится институт маркетмейкеров. Национальный банк отберет 15 крупнейших банков, которые будут удерживать котировки валют в узком диапазоне. К работе над созданием маркетмейкеров привлекли специальную миссию Международного валютного фонда. Потому сейчас специально приехала миссия, которую лично я вызвала во главе с Георгиевым, которые еще раз обсуждают с нами эту идею, более еще технический ассистент, который к нам приезжает, потому что все равно они хотят утвердить, они хотят понять, почему мы это делаем. Пока же на рынке объемы торгов остаются незначительными и даже небольшой перекос между спросом и предложением может существенно отражаться на скачках курса. Механизм маркетмейкеров может существенно сгладить эти колебания. Объем рынка он ну, реально смешной. Да? И сумма в 10-20 миллионов может реально курс загнать как в одну в другую сторону. Поэтому Национальный банк должен иметь инструменты и раскрывать все карты, на мой взгляд, не обязательно. Намного важнее, чтобы был результат. Намного важнее, чтобы эти все перекосы, которые происходят, происходит, их было как можно меньше. На снижение объемов торгов повлияли несколько факторов. Во-первых, безусловно, сказывается ситуация на Востоке. Падение промышленного производства привело к снижению экспортных поступлений, а пик сельскохозяйственных продаж еще не наступил. У нас остановилось, как сахимы в Донецке, потому что у нас остановилась Донецсталь, да потому что у нас Метинвест с заводом Ильича производит на 50% меньше продукции, потому что не может, к сожалению, до сих пор э, подвести коксующиеся угли себе да, из-за того, что инфраструктура развалена. Снижение объемов торгов банкиры также связывают с введением налога в пенсионный фонд, который уплачивается с 1 апреля в размере полпроцента. Финансисты предлагают его либо отменить, либо перенести на конечного покупателя. Он покупает валюту. Покупаешь валюту, заплати 1%. Но банк, который торгует между собой, если он начинает каждый банк по цепочке добавлять эти полпроцента, вот мы имеем раскачку рынка только на этом. Для увеличения предложения на рынке Национальный банк уже ввел обязательную стопроцентную продажу валютной выручки. Впрочем, некоторые экспортеры умудряются найти схемы, как ее припрятать или придержать. Председатель НБУ Валерия Гонтарева считает, Украине необходим закон о трансферном ценообразовании. Тогда валютная выручка не будет прятаться на заграничных счетах. Вот как я вам скажу, прячется валютная выручка, чтобы вы все поняли. Мы можем искать ее здесь, в банках, но найти мы ее можем только на швейцарских трейдерах, потому что не приняв закон о трансферном ценообразовании, сюда валюту не заводят. Когда ее хотят спрятать валютную выручку, ее в страну не заводят, потому что в стране ее найдет очень такой пыльный национальный банк, который дуже прискипливо вывчает контракты. Впрочем, валютные поступления в страну в ближайшее время увеличится после начала сезонных продаж сельскохозяйственной продукции украинскими аграриями. Пик экспорта еще не наступил, но в НБУ призывают быть бдительными. Россия воюет с Украиной не только на востоке, но и на информационном фронте, поэтому важно помнить, валютная паника лучшее оружие агрессора. Роман Кофтун, Даниэль Городецкий, Михаил Чаркин, БТБ. И уже в сентябре Украина планирует провести презентацию отечественной ГТС для американских компаний. Об этом сообщили в Нафтогазе Украины. Также в процессе подготовки круглый стол в Брюсселе. Мероприятие состоится при участии Еврокомиссии. На нем украинскую ГТС представят европейским предприятиям. По словам главного советника главы правления Юрия Витренко, интерес к этому мероприятию уже высказали десятки компаний. Потенциальные партнеры, помимо инвестиций на модернизацию газотранспортной системы, предложат современные технологии. Напомню, сегодня вступил в силу закон о реформировании ГТС. Евросоюз призвал Соединенные Штаты начать экспорт нефти и газа в Европу. С таким заявлением выступил еврокомиссар по торговле Карл де Гюхт. Необходимость таких поставок он объяснил сложной геополитической ситуации в Европе. Экспорт энергоресурсов будет происходить в рамках трансатлантической зоны свободной торговли. Для этого Евросоюз и США должны подписать энергетическое соглашение. Отмена 40-летнего запрета США на экспорт нефти может оказать сильное давление на Россию. Фильм «По воды» или «У цветов есть глаза» режиссера Олеся Санина будет выдвинут от Украины на премию «Оскар». Такое решение принял Национальный Оскаровский комитет. Наша лента будет представлена в номинации «Фильм на иностранном языке». Во всеукраинский прокат картина выходит 12 ноября. Она снята на основе реальных событий и переносит зрителя в Украину 30-х годов прошлого века. Авторы показывают все ужасы сталинских репрессий. В фильме задействованы более ста незрячих со всей Украины и странствующие музыканты Кобзари. Напомним, что 87-я церемония вручения премии «Оскар» состоится в Лос-Анджелесе 22 февраля. На этом у меня пока вся информация. До встречи.